Это экстренная трансляция. Там нет чрезвычайной ситуации, но важные детали будут следовать. Россия превращается в новую республику и объединится со следующими странами: Беларусь, Азербайджан, Армения, Казахстан и Кыргызстан. Это будет большой шаг для восстановления нашей старой славы. Мы приветствуем все новые нации в нашей империи с теплыми сердцами. Мы скоро покорим весь мир. Это только первый шаг. Боже, храни мать Россию!